Новый Мерседес или квартира в центре Москвы 100 квадратных метров? Квартира в центре Москвы, ну можно 130? Мне постирочной прям не хватает. Квартира или новая клиника? Новая клиника. Новая клиника или шикарный КТ в нынешнюю клинику? Новая клиника. У нас шикарный КТ и так. Новая клиника или дом за границей? Новая клиника. Новая собственная клиника или открыть франшизу? Новая собственная клиника. Никаких франшиз, пожалуйста. Новая клиника или ни одного негативного отзыва? Ни одного негативного отзыва. Я как раз за качество, а не количество. Ни одного негативного отзыва или огромный детский центр стоматологический? Огромный детский центр.